Isaac Clarke. I'm going to show you some images, and I want you to tell me about them. Get it off me! Get it off me! It was just a shark, but the things in my head. So much shit in my head. What did the symbols whisper? Isaac, are you there? Come in, Isaac. Oh God, I'm so sorry, Isaac. Look at the time difference. No, I'll call you back later. It's okay. How you doing? Good. You're right, Isaac. The Ishimer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Enjoy it while it lasts. You know they're gonna decommission her next year. Isaac, thank you. For what? For just pushing me to do this. I mean, if it weren't for you, I never would have made it this far, because you made me stick with it. Well, just remember, I'm giving you up for 6 months so you can do this. You know what? We must be getting out of range there, Isaac. Isaac! You were drifting away for a moment there, Mr. Clarke. I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. About your dead girlfriend. What was her name? Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just once. I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brennan. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker-class vessel. Ishimura. USG Ishimura, yes. Part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered, am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? I found something. What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. Did you have contact with this marker? It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. It spoke to me. What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Isaac! Isaac, can you hear me, Isaac? Isaac. Isaac, can you hear me? Dana, I found Isaac Clarke. Repeat, I have him. Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time. Oh, yeah. Okay. Good, good. Steady, steady, steady. We gotta get you out of this straitjacket. Where am I? Alright, I know you're confused right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen. You're in terrible, terrible danger. Айзик, твою мать, шевели булками, черт, не туда, нет, подожди, чего, просто это, господи, я только начал играть, вы что? Тихо, так, бежим дальше. Господи, что за вакханалия творится? Нет мне спасения. Тихо. Чего? Е? Жму Е!
вашу мать. Ай. Я рад снова приветствовать вас на моем канале. Меня по-прежнему зовут Джимми, и это по-прежнему Айзек Кларк. Dead Space 2, собственно. Добро пожаловать в Мертвый космос, часть 2. Продолжаем историю Айзека. Нашего неубиваемого инженера. Жизней-то что-то как-то у нас маловато совсем. Это что было такое? Ну, нормально, в принципе, чё? Нужно срочно где-то добыть аптечку. И... Что? Нужно раздобыть аптечку, как-то развязать себе руки. Тихо, эй! Кровищит. Боже мой. Ё-моё. Кошмар. Ой, спасибо. И что мне теперь с этим делать? Ням-ням. Конец сообщения, спасибо. Да. Озвучки здесь не будет. Будут только сабы на русском языке, которые я читать буду только так, скажем, молча, про себя. Кто не успел, тот сам виноват. Так. Мне аптечку дайте, пожалуйста. Ножичек там дайте какой-нибудь, что-нибудь там дайте мне же. Что за звуки? My eyes looking much better today, yes, don't you think? It hurts. It still hurts. Yes, I'll schedule you for another session tomorrow. No, I don't think I'm ready. I don't think I can take another session. I don't care. First thing tomorrow. Now let's talk about what you saw today. Come on, Strauss. Слушай, это мой же врач. It was black. Deep black and glowing red with symbols. Symbols whispered to me. And what did the symbols whisper to you? Come on, Strauss. What? It was just short. It was just short, but I put so much stuff in my head, so much shit in my head. There's no more room for anything. Так, значит, есть еще один обелиск черный. Первая часть это был обелиск красный. Ну, в общем, все понятно. Очередной психопат. Куда мне идти? Блин. Управление здесь поправили. По сравнению с предыдущей частью. Более проще стало. Более отзывчиво. Так, дайте-ка, наверное, сейчас себе звук потише сделаю в игре. Так, ну вроде бы потише сделал наполовину. Не знаю. Как будет дальше? Тихо, дядя. Что ж такое-то, одни психи. Оу. Пациент номер 4. Я помню тебя. Какие ключевые объекты? Да, чувак. Ну, в общем-то, и все, конец игры. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, пока.
Да ладно, я живой. Ты меня спас, чувак, а ты чё весь в крови-то? Доктор псих. Да. Вау, какой ты добрый. Добрый доктор псих. Давайте, ключ не поворачивайся к ним спиной. Это мало ли. Отличная аптечка и... Что? Что? А, лечение. Да, не густо, конечно. И фонарик? Фонарик? И что мне с ним делать? Следи... Чё? Вот. Чё? Великолепно. Ты лучше бы дубина помог мне. Может, реально еще пригодился бы. Что они там делали? Какие-то... Модельки строили, что-то не так. Чем занимались? Оу. Слушайте. Это ж Кендра. Мне редкая форма безумия. Редкая форма безумия. Это что-то новенькое. Просто, то есть не просто безумие, а редкое. И вообще, чё, чё, а? У меня фонарик есть, если что. Отлично, пока все нормально. Нажмите, удерживайте Б. Ну, это я знаю. Что это такое? Оу. Колясочник. Что там было? Там проход. Понятно. Угу. Ни черта. О, да... Это я сейчас сюда смотрел ведь, да? Тут только что был свет. Как-то не очень. Тут уютно. Я чувствую себя некомфортно. Лежать всем. Так, не дергаться. Да что такое-то, господи. Дебилы, блин. Че, 12 часов? Ой, блин. Ой, господи. Что это такое? Что это? Сметана? Ну да, вот я там был. Тут же горел свет. Куда он делся-то? Что там, есть что-нибудь? Так. Аудиозапись. Как-то неприкольно сейчас слушать аудиозаписи на английском языке. Я же все равно ничего не пойму. Ой, мам, дорогая. Ладно. Что? Что это было? Что это было? Блин, да что там? Подушка? Отличное сохранение. Хотя, собственно говоря, ничего такого серьезного не произошло, но нам что-то сохранить. Так, ну руки развязали. Какую-никакую аптечку дали. Это уже хорошо. Что это такое? Оу. Это душевая? Самое время. Мать вашу, подмыться. Глюны. Айзик. Сделано с едином. О.
какой разнообразный геймплей, вы посмотрите. Я теперь еще ползаю здесь. Так. О! Что там было? Что это за таракан? Переросток. Я так понимаю, мы спаслись. Попали куда? Это типа какая-то станция? Что-то типа базы? Это что, это тупик? О! Потому что здесь... Да. If Tideman finds you, more people will die. Including me. Not if you follow my route. I don't like this. You don't have to like it. Just hurry before you get locked in. Поторопись-ка. Эвакуация. Протокол эвакуации. Не успел я прилететь к людям, тут уже замес по полу. Оу. А вот и стазис, да? Прицелитесь, нажмите F, захватить предмет. Ну да, стазис. Так, ой. Чувак, ты мне ничего больше не дашь? Бедненький. Ой, где выход-то? Так, тупик. Выход. И тут тупик. Ну-ка. Ой, я хотел чувака вообще здесь. Ну да ладно. А вот и старые добрые. Да что такое-то, господи, друзья? Какие-то они другие, по-моему, да? Опа-да! О, там еще. Тихо. Все? Уж вышли бы разом все, ты что, по очереди ходишь? Нахрена себе кровище теперь. С них. Оу. Денежки. Так, а с тебя что? Аптечка, да? А, отлично. Да, блин. Ну-ка, какой у нас рюкзак теперь? Ну, в принципе, не особо изменился. Как-то он такой стал более 3D-шный. Так, не шевелись. Ой, что-то я не то нажал. Да как тебя выключить-то? Так, выход раз. Тут ничего. О, он даже как-то быстрее ходить, что ли, стал. Точно. Смотри-ка, что. А здоровье влияет на скорость передвижения. О, еще аптечка. Да вы прям щедры, как никогда. Не успел я прилететь к людям. Думаю, наконец-то я хоть отдохну. Хрен там. Да понятно, господи. Оу. И как мне? И что мне делать? Так. Раз. Второй дайте. Поближе. Я просто... У меня с целкостью не очень. Так, а тут ничего нету. А где еще штыри где? Ну-ка, лови. О-о-о! Прикольно. Я могу вытащить... О, я могу оторвать что-то от него. Отлично, вообще превосходно. Так, деньги. А с тебя что? Тоже деньги. Да они просто фарш вообще. Разваливаются. Тетя, ты мне на мозги действуешь. Угу. Угу. Вот, в общем-то, мы и восстановились. Что там такое? А, я тут пришел. Угу. В принципе, не так уж и сложно. Ничего. Ничего так ничего. Господи, ты боже мой. Пробил, чтобы раздавить труп. О, новые ящики. А я не хочу его, давайте, я хочу вот так вот сделать. Можно? Че?
Господи ты, боже мой, что? Ой, что у меня с головой стало? О, зомби-инвалид? Ни хрена себе. Подожди, ближний бой. Да я уже понял это. Как-то вы запаздали с обучением. Чё? Кто? Господи, он человек. И зомбятина привязанная. Так, ладно. Чувак, ща, подожди. Тут ничего. Но какое здесь приятное управление. Да сейчас, подожди. Кто это сорёт? Зомби или человек? Так, пульки. А где оружие? Еще пульки. Пульки. Ну, суть в том, что было в самом начале, я вот тут не пройду. Психованный. Мы сейчас просто пару бит на кусочки. Ты как тебе пройти-то сюда? Так. Чувак, я спасу... Че? Следы? Чувак, я пришел тебя спасти. Успокойся. Все будет хорошо. Не переживай. Успокойся, сейчас я тебя освобожу. О, черт. Какого хрена? О, держись, о, чувак, ща, давай, сопротивляйся, правильно? Ой, все, ой, все. Не успеть. Я не успеть, ай-яй-яй. Я тебя отомщу, чувак. Нога, все. Ну, вначале они же дохлые все. Еще что ли? Тихо. Кто? А, во. Опять какие-то безголовые. Ну-ка, давай. Ну да, по сравнению с первой частью, здесь какой-то такой прям бодрый рубилово. Ну, гуманисты. Чувак. Лежать смирно. Мне бы теперь, короче, костюмчик найти. Спасибо за подсказку. Фенкс Ю. Как говорится. Сеньк Ю. Это что ж такое-то? О, господи, у него внутренности вообще нет. Ладно. Лежи. Так, там ничего. Сохраняемся. Здесь сохранить намного удобнее, чем в первой части, потому что в первой части почему-то приходилось постоянно клацать мышкой. Надеюсь, достаточно двойного нажатия на Enter. Так, пожар, снег, снежок идет, цветочки. Тут ничего нету. О, аквариум. Где рыбы? Тоже мутировали все. Музыка такая успокаивающая. Тупик. Не работает. Ой, мама. Я аж сосул подскочил. Ё-моё. Да... Подожди, это я еще в себя не пришел. Лежить. Господи, у него три ноги. Что? Подождите вы. Ну все сразу. Мама дорогая. О, дайте выдохнуть, да? Господи, боже мой. Тут помимо патронов и... Денег надо еще успокоительные выдавать. Нельзя же так издеваться над людьми. Все хорошо. Так, здесь выход. Господи, я могу бегать. Причем быстро бегать. Че? Че, застрял?
Я прям марафонец. Господи, я уже забыл, куда я шел. Да. Что это такое? Прокладки? Использованные причем. Все, я начинаю уходить в себя, я начинаю говорить тихо. Меня это напрягает. Отстреляем конечность, я же тебе сказал. Понятно, блин. Я тоже ученый, что вы мне тут объясняете? Пять раз, да это тоже как тупому прям, честно. Так, и куда я пришел? Да. Че? Текстовое сообщение. Не буду я ничего читать. Я думаю, что сейчас особо ничего нового нам не расскажут. Очередная ситуация с тупыми людьми, которые залезли куда не следует. Как обычно, Айзек будет виноват. Так, тут закрыто. Тут тоже закрыто. Подожди, куда идти-то? Туда? Понятно. Я опять с этого напряжения такого, я начинаю говорить тихо, и начинаю... Мало того, что я начинаю говорить тихо, я еще от микрофона начинаю отстраняться. О-о-о! Чё, камон? Бегу. Блин, коляски срасты. Ты где? Чувак, ты куда делся-то? Лё, хера себе скорость. Где? Куда? А? Чё? Сюда? Эл! Я успеваю, эл! Ну ты дебил, а? Да, я понял. Куда идти-то? Господи, ты боже мой. Ладно. Возвращаемся назад. Никого нет. Твою ж мать! Господи, ты боже мой, вы откуда взялись-то? А, да я жму! Какого хера? Блин, откуда у вас там столько-то? Еще и сзади, ёлкарёк. Лежать. Все. Так, немножко отступаем. Что это, деньги? О, я еще деньги пропустил, отлично. О, господи, ты боже мой. Бесит ты уже, блин. Еще коляска тут это. Правильно, там вот. Застряли. О. Тихо. Тут надо использовать, короче, конечности для экономии. Господи, что это было? Что это было? Диана, да? I do need your help. Talk to me. Look, Isaac, we don't have to be friends. But like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route. Fine. So where the hell am I? How did another necromorph outbreak get started? Зачем старый маршрут был плох? Понятно. Сатурн на орбите. Блин, печалька какая. Я не пойму разницы между вашей Кендрой и кто там она? Сандра? Кассандра? Кто она была? Что-то они прям на одно лицо для меня, если честно. Ой. О, таблетка. Старый добрый таблеточек. Все, больше ничего тут мне оставили. Ой, господи. Так, чувак, или чувиха. Лежать. Че они все лысые какие-то? Лысые, обглоданные. Не понимаешь, кто это, мужик или женщина? Человек или собака? Вот и все, как быстро. Как же быстро сохраняться стало теперь. Просто превосходно. Открывай. Стазис. Коконы активированы. Чего? Чего? Какие коконы? Что это такое?
Текстовое сообщение. Господи, что за... Так. Я бы успел, алло. Что там происходит? Никого? О, может, это здесь, да? Это я должен залезть? Это телепорт? Ну, не запрыгивай туда. Все гениальное просто. Медленно вращайте, пока не появится голубая точка, и нажмите стрелку. О, еще на время? А, еще и три раза, да? Ой, что я сделал? Что я сделал? Господи! А, нашел, я нашел. А что это только что было? Тихо, тихо, да... Возьми пушку в руки. Алло! Алло! Ни хрена себе. Это что было? Так, а ты что, тебе где? Откуда? Это туда? Опять заново, что ли, все? Стазисные коконы активированы, да, коконы. Ладно, понятно. Сейчас пошустрее попробуем. Да, пошустрее, у меня зачесался нос. Да где ты? Раз. Два. Оу. Три. Айзик, ты слишком медленно это делаешь. Так, С. Все, я... Да, я учусь на своих ошибках. А вы как думали? Да, блин, поменяй ты расположение. Открывай. А, это я взял, короче, вот эту херню. Ха-ха. Обманули дурака. Господи, что там? Что там? Матерь божья, чувак, ты что там? Что там? Не подходи ко мне. Лежать. Что там? Ё-моё. Что это такое? Не подходи. Вот херня-то. А, еще один! Господи. Иди отсюда. Вот же расколбас-то, а. Вау. Что это такое? Что это за звук? Какого хера? Что это, таблетка? Таблетка. Что это за место вообще такое? А то есть мне, короче, лут дается только с монстров. Ну, в принципе, мы в первой части так же было. Короче, берем живых людей, превращаем монстров, убиваем и получаем... Чего? Чего это было? Оно само восстанавливается теперь? Это мне что? Не надо искать зарядку? Или надо все равно сказать? Оно только что само все пополнилось. Ну не все, так, сколько? Наполовину. Прикольно. Соблюдайте гигиену. Да у вас вот такое соблюдение гигиены. Аж страшно. Фонарик! Что? Какого хрена? Где фонарик, алло? Что это? Ты хочешь меня поцеловать? Я промолчу, можно? Сейчас. Что это, господи? Что это было? Что это было? Что тут такое происходит? День рождения? Кровавая вечеринка? Скидка 50% на розы? Куда я попал? Что такое? Я чуть не оглох. Ладно, потом почитаем, что это.
Смотрите, чувак, эти таблетки просто вообще раскиданы здесь. Бери, не хочу. Кактус. Кактус? Какие-то... Коляска? Детская коляска? Мне уже нравится эта игра. Здесь есть дети. Или были дети. Дети, вы где? Осторожно, используйте кислород. Не опасно, не курить, чё? Какой кислород? О чем? Вау! Господи, что это такое? Твою мать! Да что делать-то надо? Ну-ка. Все, ладно. Ладно, я все понял, да. Повреждение корпуса устранено. Не очень приятно. Че, тут больше ничего нету? Что это было? Зачем это надо было делать, я не понимаю. То есть меня могло просто выкинуть в космос в открытый, и все? Конец игры? Господи, что ты дергаешься? Ишь, проказник какой. Пугать меня хотел. Или убить. Это что, молоко? Куда я попал? Это цех по производству молока? Так, сохранить. Сохранение. Магазин. Конечно, магазин. Добро пожаловать. Microstone. Инженер Сес Айзи Кларк. Обновляется список оборудования для инженерных работ. Сес. Так. Рюкзак. Ничего нет в рюкзаке абсолютно, да? Выходим отсюда. Сейф. Сейф. Сейфы пустые. Окай. Ни хрена себе. Что это такое? Быстрый клепательный молоток. Улучшенный силовой рюкзак. Резак. Силовой пистолет карателя. Снайперская винтовка спецназа. Они... Так, урон плюс 10. Скорострельность плюс 5. Урон плюс 5. Скорострельность... Господи. Что это? Зарядка. 1 секунда. 0,1 секунда. Урон 5%. Так, огнемет. Это что такое? Детонатор. Так, ну это я знаю. Это я знаю. Так, урон 5, надежность 10. Надежность 5, скорострельность 5. Так, труборез. Что это? Дротикомет? Это какой-то колотык? Что это такое? Тут что, вампиры, что ли, какие-то еще? Дротика. 10, 5, 10 урона. 5. Так. Перекрашенный плазменный резак. А в чем разница этого резака от этого? Это как в первой части было, тут очень похож. Перекрашенный. Инструмент для резки породы, Dead Space, ранее бывший употреблении, отремонтированный. Литой. Урон. Да не, нормально все, меня устраивает. Надо просто дополнительно взять какое-то оружие. Что-то из этого надо взять. А в чем разница? Молния. Надежность 5. Скорострельность 5. Урон 5. Надежность 10. Давай урон, наверное. Тут вообще что такое? Так, у этого что? Урон 5, надежность 10. У этого урон 10. У этого урон 5. А тут у этого надежность. А что, в чем заключается надежность, собственно? Опа-на! Тут еще костюмы. Так. Это как в оригинальном Dead Space, вот это, да? Классический костюм. Карателя. На 5% урона больше. 15 ячеек. Но у них у всех 15 ячеек. Длительность стазиса.
Ёпти мать. 5 длительности действия стазиса. Мам, дорогая, я же мозг себе сломаю, вы чё? Как тут выбрать-то? Костюм инженера. 10 ячеек, 5% брони. А поддержка аптечки. Что значит поддержка аптечки? А это не поддерживает аптечку, что ли? Так, 10 здоровья. К уровню здоровья при использовании аптечки. Угу. Ну, не знаю. Давай возьмем этот. Ну-ка, переодевкивайся давай. Красавец мужчина. Грязный весь, господи. Сейчас меня там помоют, почистят, погладят. Два шпета, посмотри, ё-моё, какие ты иероглифы. Чёрный костюмец. Ну-да, круто-круто. Шикарно, это просто шикарно. Так, что еще-то тут? А, подожди, аптечки. Я не могу покупать ни аптечки, ничего? Где патроны? Что это вообще такое? Так, я взял вот это оружие. Снайперка. Медленный. С каким-то слабым уроном. Что это такое? Клепательный молоток. Клепательный молоток. Давайте я возьму огнемет. Я в прошлой части огнемет ни разу не брал. Вот раз возьму. Отлично. А теперь можно сохраниться. Можно сохраниться и продолжить другой раз. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. А если давай сохранить уже.